Только что закончили установку люстры. Проверяем. Такой свет. Такой свет. Такой свет. Это самый яркий. Вентилятор на первой скорости. Вращение, все шатается. Ну, в смысле ветер есть. Вторая скорость. Шестая скорость. Можно менять направление. Сейчас включим так. Поменяем сейчас немножко. Складывается. Опять в эту сторону. Так. И пойдет в другую сейчас. О, сильный. Выключаем вентилятор. Просто освещение.